Здравствуйте, меня зовут Артем, я менеджер компании Grand Камин. Сегодня мы будем рассматривать, обозревать, так сказать, кассету 500 от Real Flame. Это встраиваемый очаг, кассета 500. Компания Real Flame — это производитель страна Россия, то есть это наш российский производитель. Мы являемся официальными дилерами компании Real Flame. Что можно сказать о данной модели? В ней есть регулировка яркости, регулировка интенсивности пламени, есть также пульт ДУ, то есть все эти манипуляции можно проводить с помощью вот такого небольшого компактного пульта. Здесь, как мы видим, 3 кнопки: включение, прибавление интенсивности пламени, убавление. Просто не вставая с дивана можно управлять всеми возможностями данного очага. Данный очаг идет без обогрева, то есть это только демонстративная модель. То есть здесь только проходит симуляция пламени. Пламя абсолютно безвредное, то есть это обычная вода. Там стоит парогенератор, вот мы можем увидеть здесь, стоит бачок для наполнения его водой, обычной фильтрованной водой, из-под фильтра или дистиллированной. Если мы его снимем, то мы там можем увидеть вот под этой штучкой, это паронакопитель. Под этой штучкой мы можем увидеть небольшой парогенератор, который микровибрацией и ультразвуком испаряет капли воды, и создается холодный туман. То есть изначально создается холодный туман. Затем кулером, который находится внутри этого очага, он раздувается, и, соответственно, галогеновыми лампочками, очень качественными и мощными, которые вы можете также купить у нас, он разогревается и поднимается наверх в виде таких прекрасных языков пламени. По размерам на инструкции указаны габаритные размеры. Вот мы можем увидеть их. Размеры габаритные, то есть нам важно, чтобы были еще и размеры не габаритные, а встраиваемые. То есть мы можем сейчас замерить, вот мы можем замерить габаритные, это 46,6, вот примерно 46,7 здесь написано по ширине. Так, высота — это по дровам мы замеряем, то есть это габаритные размеры. Есть также размеры встраиваемые, то есть вот они у нас уже идут, встраиваемые размеры. Вот глубина 22,1, 22 сантиметра 1 миллиметр. И высота у нас его идет 16,6. То есть, а по ширине он у нас по встраиваемым размерам 44 сантиметра, соответственно 440 миллиметров. Что же, я могу вам предложить посмотреть на этот прекрасный очаг без света. Сейчас я выключу свет. Слышите звук? Это звук потрескивания дров. В изначальной версии этого очага, которая приходит нам от компании Real Flame, производителя нашего российского, звука нет в нем. То есть компания Grand Камин, которая является официальным дилером компании Real Flame, расширила данный очаг, опции данного очага, и встроила свой звук. Вот отдельная кнопка, мы можем видеть ее.
Включаем звук. И слушаем, наслаждаемся звуком потрескивания дров, как в настоящем дровяном камине. В преимуществах этого очага есть только то, что он очень компактный. Он может уместиться в небольшие помещения, то есть либо это бары, маленькие пабы, либо это какие-то тематические здания, то есть офисы, может быть это небольшая квартира-студия, то есть минималистичные вариации какие-то дизайна. Еще мы можем сделать панель, то есть стальная панель без дров, с небольшими линиями пропуска пара. Спасибо за просмотр, подписывайтесь, ставьте лайки, отправляйте видео своим друзьям, обязательно покупайте у нас камин, компания grandkamin.ru, заходите на наш сайт, обзор предоставлен компанией Grand Kamin. Спасибо, до свидания.